Александр Кипчук, игрок баскетбольного клуба «Химик». Александр, традиционный вопрос, комментарий сегодняшнего матча нашего. Что сказать? Обидно, что проиграли. Мы были готовы но в такой серьезной игре. Мы знали, что она будет тяжелая. Но, видно, плохо подготовились. Плохо играли в защите. И не были найти свою игру нападения. А вот так, много были сконцентрированы, чтобы судьи дали фолл, но этого не было. Мы сами проиграли. Чего не сказать больше. А, всего лишь несколько часов назад команда играла в Николаеве. И, и сегодня довольно-таки тяжеловато выглядело. Усталость или что? Ну, я думаю, да. Сказалось усталость. Но, тем не менее, профессионалы и должны работать на 100%. Спасибо большое. Ja pozdravljaju komandi Čerkasija s pobedom, uh, oni zaslužili to je pobjeda, moja komanda sa so vodnje nije bila. Uh, kak mi bili ramše i to je sve. Mi, mi kao i naša zaštita nije bila. Очень хорошая тоже на подбору у нас было очень много проблем. Команда начала очень хорошо сезон. Вы говорите сегодня сыграли не вашу игру. Почему именно? Усталость? усталость в чем проблема. Я знаю, я тоже раньше знал, как буду играть тоже как сегодня сегодня было. Нет нет, возможно каждый день играть как мы раньше играли. Тоже мы в пятницу играли в Николаеву. Да, чуть-чуть устали, да, конечно. А сказал, что сегодня мы не, не, были сконцентрированы на нашу игру, и это, это был большой проблем. Спасибо большое. Максим Юшин, Кировский футбольный клуб Чехарский Мап. Максим, твое видение сегодняшнего матча? В первую очередь хочу поздравить всех болельщиков, команду. Спасибо большое фанатам, которые помогали. Дома играть это большой плюс. Это как шестой игрок. Хочу поздравить всю команду. Команда проявила характер. Мы боролись. Нам очень нужна была эта победа. Мы знали, что мы можем выиграть. В общем, мы довели встречу до финального конца и выиграли. Накануне двух домашних матчей твои коллеги по команде говорили, что эти поединки будут невероятно важны, и победа будет морально очень важна. Вот сейчас ты чувствуешь, насколько двух команд Да, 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 это очень, очень хорошо, что мы выиграли, потому что мы до этого в Депрозержинске проиграли, где мы не должны были проигрывать. Мы за Машу проиграли тоже два очка в концовке. То есть нам очень нужно было выиграть, чтобы почувствовать, что мы можем, потому что мы можем выигрывать, и мы будем дальше выигрывать.

Players before the game that our main goal for this game is to have more rebound than haimik they, they did not play all the games from the start of the season good but they won the games because they had a lot of offensive rebounds after three, first quarter they have i believe six offensive rebounds and they have good result after that when we stopped that it was much easier for us and we score which we need to score Чувствую, что я доволен защитой нашей. Все 40 мы хорошо. Первые четверти, особенно они были сконцентрированы на подборе в атаке. Им удалось сделать порядка где-то 6-7 подборов. Но когда нам удалось отсечь этот элемент их игры, мы начали набирать очки и оторвались. То, что выиграли, с у нас с такой солидной разницей и с таким перевесом вы ожидали? Нет, никто не может ожидать, что мы будем выигрывать так хорошо, как команда два тружка просто не получилось. So. Uh, Впереди у Черкаса очень затяжная выездная серия. Uh, как смотрите uh, на эту Как смотрите uh, Количество, большое количество выездных матчей. Снова so на английский. Uh, I don't think three months in front. I am just thinking we are focused Just on first next game at the end of the second round, we'll have as many games at home and in the road. I know that it will not be easy next four games to, to play on road, but if we play like we played today, we have chance to win some games, so we'll try to do it. А так же, как мы играли сегодня, у нас будет шанс выбрать карты. Спасибо большое.